Привет, вы на канале Лена ТВ. Мы сегодня будем прыгать большие лодки. Есть у нас вот такая поменьше. И такая вот только она очень глубокая и очень большая. Мы будем прыгать вот в эту лужу. Я тягу на счет 3. Раз, два, три! В эту лужу прыгать. Да. Сучка, меня.